Всем привет! Сегодня мы с вами поговорим о том, как выбрать кирпич для печи и камина. Для этого нам подойдут три вида кирпича. Это керамический, шамотный и клинкерный кирпич. Совершенно непригодный для этого кирпич-сырец, так как он не гидроскопичен, силикатный кирпич, так как он не термоустойчив и слишком хорошо проводит тепло, и отлитый методом шлинкерного литья, так как он не спекается, отсыхается и при постоянных термоударах он просто-напросто может рассыпаться. Начнем мы, пожалуй, с керамического кирпича. Данный кирпич должен быть обязательно полнотелым, так как пустотелый кирпич из-за термоударов может просто-напросто рассыпаться. Он должен обладать маркой прочности М200 и смотрите также, чтобы на его поверхности не было никаких трещин. Данный кирпич еще также должен обладать однородным цветом и при ударе киркой или молотком должен издавать тонкий чистый звук. Также хочется отметить, что керамический кирпич бывает двух видов. Это рядовой и лицевой. Рядовой печной кирпич является бюджетным вариантом. Он имеет относительную геометрию и может расходиться порядка 1 см. Лицевой кирпич обладает теми же техническими характеристиками, как и рядовой печной кирпич, но при всем при этом он еще имеет ровную поверхность, разные цветовые оттенки, ну и разную фактуру самого кирпича. При кладке из такого кирпича ваша печь получит достаточно красивый эстетичный вид, что в дальнейшем его не нужно будет дополнительно облицовывать чем-либо. При этом, если учесть стоимость облицовки рядового печного кирпича, лучше сразу выбрать лицевой печной кирпич, и вы получите красивую печь в любой цветовой гамме. Шамотный кирпич, печной огнеупор для высоких температур. Он применяется в промышленности и часто из него выкладывают топку самой печи. Шамотный кирпич бывает разного цвета в зависимости от сорта огнеупорной глины. Шамотные кирпичи бывают разных марок и наиболее популярные это ША и ШБ. Разница между ША и ШБ небольшая. ША выдерживает температуру до 1300 градусов, ШБ выдерживает температуру до 1400 градусов. Поэтому рекомендую выбрать кирпич марки ШБ. Также хочу обратить внимание, что из шамотного кирпича можно выкладывать не только топку самой печи, но также саму печь. Соответственно, в дальнейшем вы просто получите печь соломенно-желтого цвета. При этом также стоит учесть, что стоимость шамотного кирпича сравнима с керамическим лицевым печным кирпичом. И проще будет купить шамотный кирпич для топки, а облицевать печь можно уже керамическим лицевым печным кирпичом. Клинкерный кирпич. Данный кирпич изготавливается из особой глины клинкера и обжигается при температуре в 1300 градусов. Термостойкость самого клинкерного кирпича достигает до 1200 градусов по Цельсию. Вследствие почти полного отсутствия пор данный кирпич очень термоустойчив и у него минимальный процент водопоглощения. Он не боится контакта с большинством химически агрессивных веществ. В строительстве печи применяется достаточно редко, так как он дорогостоек, и найти полнотелый клинкерный кирпич достаточно сложная задача. Так что не рекомендую использовать данный кирпич. Сильное заявление. Проверять я его, конечно, не буду. Итак, подведем итоги. Оптимальным кирпичом для печи будет керамический полнотелый кирпич. Топку самой печи лучше, конечно, выполнить из шамотного кирпича, но облицевать свою печь или камин вы можете из лицевого печного кирпича. Настал вопрос, где же купить кирпич для печи или камина. Первый вариант. Вы можете приобрести его на рынке, где вы можете его потрогать, посмотреть и сразу же его забрать. Но, как показывает практика, это самый дорогой вариант. Второй вариант. Это купить его на заводе, где производят данный кирпич. Но при этом, при всем, вам нужно будет ехать на завод, выписывать массу бумаг, оформлять пропуска, заказывать самому транспорт. Как правило, это очень энергозатратно и большая потеря времени. Третий вариант – это купить у торговой компании, которая предоставит вам кирпич по оптимальной цене, либо же ниже, чем цена на заводе. При этом она вам сама предоставит доставку и вы можете рассчитаться за кирпич при получении.
Если у вас остались вопросы о выборе кирпича для печи и камина, вы можете позвонить нашим специалистам по бесплатному номеру 8 800 579 73, получить подробную консультацию, либо можете оставить комментарии под этим роликом, и мы постараемся ответить на каждый интересующий вас вопрос. С вами был Сергей. Пока-пока.